Я вас приветствую, Петрович. Я больше у вас день. золотая цепочка уже на Руси. Да, а как же, работаем же хорошо. Машины хорошо продаются. Купили Шкоду одному человеку хорошую. А вот сейчас продаем его, посмотрите, какой автомобиль. Он прыганный неделю только за рубежа. Он его полностью обслужил, чтобы шумов поставил новенькое. Дивися. за рубежа приходят обслуженные уже. Ну, обслуженный, но кое-что менял. Вот что ему не нравилось, он менял, потому что он там работает за рубежом на фуре. И ему надо, чтобы машина была. Обязательно надо, чтобы был вот это, что проходит там выхлоп хороший. Нету с этого. Четвертым роком, это нечего мне говорить. 1,5 дизель. Миган второй. Полностью обслуженный. Есть все в нем. Она за вас думает 5000. Ну что все? Скажите людям, что все есть. Вот я вам говорю. Подогрев сидений. Потом вот это фары сами включаются. Потом электрозеркала. Она за вас думает. Если едет, там эти стоят камеры и это самое, сразу или 5 это сильнейший. Он так цупает, что ой-ой-ой. Девися, на титанах резину хорошую кинул, Масла поменьше, универсальчик. И вы посмотрите, ни подкрасов ничего нет. Это он там купил сам. Ему никто не пригонял, он сам купил. Смотрите, какая красавица. Ну, пять тысяч хочет, ну будем торговать.